Вот такой камин в дворце Фонтебло с изображением украшения всадника. Но что самое интересное, это защита от огня. Вот такая защита от огня. Потому что очень большой костер туда помещался. Он размером в ширину 2 метра, высотой 1,80 м, с такими украшениями. И огонь был очень сильный. И для того, чтобы королей защитить от огня, то делали такой щит, экран.